Видео. Молодец. Снимай, там тебе привет. Музыку! Выключи сейчас везде куда-нибудь. Да, туда лучше встать тебе. Отойди туда. Вот, короче, ребят, мы едем. Я не буду дрифтить, потому что у меня задний тросик распустился. И поэтому я как бы не могу. Сейчас эти чуть-чуть и как бы все, нахуй, видео будет закончено. Ну, я думаю, сейчас вот здесь вот где-нибудь встанем. Теперь этих долбоебов ждать. Вон там вон они едут. Что тут пока что обзорчик на мой. Слабенько, слабенько. Потому что ты встал, где-нибудь не свистит ни хера. Да куда-нибудь уже присвистела. У него покрышка, видал какая? Ну а ты разгонись получше. Легко сказать. Так, ребята, что насчет моего велика? Резина Менина 1400 стоит, прикиньте, ребят. Это как бы я хотел поставить литые диски. Ну, во-первых, не хватило изоленты, а во-вторых, вообще как-то говно какое-то. Вот. Так вот он весь чистенький стоит. Намываю его каждый день. А, кстати, вот насчет тросика. Он вот распустился, ребят. И где-то примерно он еще вот здесь вот где-то распустился. И там застрял. Я его даже вот, ребят, вытягивать не могу, чтобы он вытянулся. Так что, когда я тросика должен покупать примерно 29-го. Я сейчас отсюда выгоню. Ба-ба-ба. Да, я... Вот здесь, давай. Значит, не- Да это не навсегда. это ремонтный. Что он сказал? Музыку убавь. Что он сказал? Бля. Я же тебе тормоза с ним ставлю. Это не факт. Я хороший. Я сейчас прям как оператор настоящий, так буду снимать. Ну. Давай, сбей меня. Ладно, я ж пошутил, ты чё? Я ты разложился.